Всем привет, друзья! Вы на канал Супермакс. Помните, камин на прошлом видео мы строили? Вот такой вот. Мы его сейчас усовершенствуем. Переделаем вот в такой. В нем можно еще жарить еду в этом камине. Как-то странно, правда. Но все-таки можно. Давайте переделывать. Вот. Точно такой же, как этот. Это пушка. Хорошо. А это пушка с прошлого позапрошлого видео. Вы были на канал Супермакс. Всем удачи. Ой, лайки не забываем ставить. И подписки. И подписываемся, если не подписаны. Вы были на канал Супермакс. Всем удачи и всем пока.